Здравствуйте, господин Кеза. Я с вами недавно познакомился, сам я с Херсона. Хотел бы задать вам пару вопросов. Первый вопрос. Что вы скажете о сегодняшней войне на территории Украины? К сожалению, я не оптимист, потому что у меня есть впечатление, что ситуация в мировом порядке, скажем так, или беспорядке ухудшается. И поэтому я уверен, что внутри Соединенных Штатов Америки есть люди, которые сохраняют эту карту война на Украине, чтобы возобновилась в полном масштабе, если им надо. Я подчеркиваю, что говорю об Америке, потому что решения политические не принимаются в Киеве, принимаются в Америке. Поэтому, если война будет или не будет, продолжение, имею в виду, ужесточение войны, будет зависеть от нужды американского руководства. Все это зависит во многом от избрания госпожи Клинтон на президента. Если она будет президент Америки, я вижу большие тучи на горизонте. Большие тучи, потому что она не скрывает, что она ненавидит Россию, и поскольку война на Украине была сделана, чтобы ослабить Россию, чтобы ставить клин между двумя бывшими братскими странами, это очевидно, что опасность возрастает. Так, поэтому я смотрю. Я, конечно, хотел бы ошибаться, но боюсь, что не ошибаются. А скажите, пожалуйста, что бы вы хотели сказать украинцам, братским народам, россиянам? Я скажу, часть населения Украины уже было поставлено на такие психологические условия, что они все стали русофобами. Значительная часть населения сейчас после 23 года обучения широкомасштабное на русофобские настроения, и молодежь тоже. Мы видели на Евромайдане, какие люди появились на Украине. Вот. Эти люди враги, но психологические враги, не враги по политическим причинам, они просто примитивно враждуют против России. Поэтому я думаю, что для русских, которые находятся на Украине, русского населения, первоначальное решение – это подготовить защиту. Потому что атака против русских на Украине будет ужесточаться, и не только в ДНР или НДР, но я думаю, что она будет ужесточаться везде, в Одессе, Днепропетровске, Харькове, по всему Донбассу, скажем так. Это, если мои прогнозы сбиться, будет очень сильное ужесточение ситуации против русских на Украине. Поэтому единственная вещь, которую надо делать, это готовиться к защите. Организовать защиту населения русское со всеми силами, со всеми возможностями. Я думаю, что это было бы разумно. Понимаю, что это очень сложно, но это задача практическая, чтобы жить, чтобы выжить. Потому что все, что происходит, это все, что уже происходило, и все, что происходит сейчас, это уже неразумно. Это как будто страна Украины, бывшая страна Украины, с ума сошла. А существуют такие ситуации, когда целая страна с ума сойдет. Я уже видел много примеров такого рода. Вот состояние, духовное, психологическое состояние украинского народа, в части не русское, это по существу очень близко к сумасшедшему. Поэтому надо подготовить. Когда у вас в доме сумасшедший собеседник, опасная ситуация. Господин Кеза, и последний вопрос. Скажите, пожалуйста, конкретно, кто все-таки создал такую ситуацию, что идет кровопролитная война, братская, двух народов в Украине? Сегодня мы слышали выступление Николая Яновича Азарова, очень убедительное выступление. Он нас рассказал
как это было подготовлено. Госпожа Нуланд сказала, мы инвестировали 5 миллиардов долларов, чтобы давать украинскому народу свободу, которой он, как сказать, достоин. Ну вот, она сказала 5 миллиардов. Я думаю, что они затратили намного больше, чем 5 миллиардов. И в течение 23 года они затратили огромное количество денег. 200-300 неправительственные организации американского порядка, или канадские, или английские, или европейские, западноевропейские, работали в течение 23 года, чтобы подготовить это. А подготовка была длинная и окончательно вот это сложилось в 2003 и 2004. Поэтому очевидно, что украинцы только жертвы. Они пожертвовали себя. Ну, они были обмануты, вероятно, как были обмануты в России в начале, в конце прошлого века. Были обмануты. Мы вам дадим демократию, свободу, благополучие и так далее, и так далее. Ничего не получили. Ничего не получили русские. А то же самое, хуже, между прочим, я считаю хуже, потому что Украина с этой точки зрения не имеет резервы, природные резервы, которые имеет Россия. Это большая страна, конечно, но не в одиночестве. Вряд ли она могла бы в любом случае справиться. А вот Европа ничего не делает, и делать не будет, потому что деньги, которые дают не для населения, но для олигархов. Я недавно видел на порту в Греции корабль одного из олигархов, не назову его, который был перед моим домом. Корабль невероятно. Только человек, который имеет десятки миллиардов долларов, может позволить себе такого рода. Один из руководителей правительства Украины нынешний. Подумайте. Поэтому это весь обман. Люди были обмануты. А сейчас с ума сошли после того, что они были обмануты. Америка виновата. Но, можно сказать, виновата. Америка просто хочет доминировать. В любом случае. Нет других вариантов для них. Поскольку они хотят доминировать, пожертвовать других людей, для них ничего. Только мы, нормальные люди, удивляемся, когда убивают одного человека. Убивают, и мы удивляемся, как может убивать человека. Они могут убивать миллион человек, не жалея, даже не думая об этом. Если речь идет о сохранении, полное доминирование всего мира. Вопрос такой, могут ли это сделать? Я думаю, что уже не могут, потому что 7 миллиардов человек не управляют с этой точки зрения таким образом. Вот ситуация находится опасна, потому что эти сумасшедшие люди считают, что в любом случае они могут доминировать и 7 миллиардов человек. А я думаю, что этот ответ будет война. Большая, гигантская, последняя война человечества. Господин Кеза, огромное вам спасибо, что уделили время, и мне приятно с вами познакомиться. Было раньше. Очень рад, что я буду ошибаться.